Настоящие люди. Настоящая музыка. Настоящие новости. Радио «Комсомольская правда». Радио про настоящее. 97,2 FM. Рекламно-информационная программа. «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Всем привет, это радио «Комсомольская правда». Я Алена Гринчевская, программа «Мой автомобиль». Каждый автовладелец знает, что автомобиль – это крайне сложная, многокомпонентная конструкция, в которой много взаимосвязано. Если какой-то компонент по тем или иным причинам выходит из строя, то, увы, может посыпаться и все остальное. Что делать и как помочь автомобилю, если какой-либо агрегат вдруг стал неисправен? Можно ли это предотвратить и как подобрать верное средство? Об этом говорим сегодня со специалистами. У нас в гостях генеральный директор компании «Супротек» Сергей Зеленков. Сергей Михайлович, доброе утро. Доброе утро. И директор департамента научно-технического развития компании «Супротек» Юрий Лавров. Юрий Георгиевич, доброе утро и вам. Доброе утро. Давайте начнем с того, какой агрегат чаще всего в машине выходит из строя, на что жалоб поступает больше всего. Я вот смею предположить, как женщина, когда-то блондинка, что это некие элементы в двигателе. Права ли я? На самом деле не совсем так. Я скажу, что у разных брендов по-разному. Потому что, например, есть где-то слабые места. Есть бренды, у которых, допустим, очень слабая электроника. Угу. Там, допустим, именно компьютер, электронный блок управления. Есть, где электрические, там провода где-то все время там что-то замыкает, выбивает. Есть проблемы с коробками слабенькие где-то. Есть, в общем, недоработки. Но, скажем, двигатель, он наиболее нагруженный, наиболее проблемный, потому что там идут процессы сгорания, и со временем он может скорее... И главное, что это же сердце автомобиля, наиболее самый ответственный агрегат, и к нему, естественно, и он самый дорогой, и в ремонте, и при замене, если вдруг придется это делать. Поэтому, наверное, на двигатель больше обращают внимание. Ну, и, скажем так, возможности чему-то, когда уже все работает, если, допустим, не считать некачественные дороги, где можно там подвеску разбить, да, если там ездить по хорошим дорогам, то практически большая часть брендов, даже самых, которые недавно появились, азиатских, они выдерживают. А если вот по нашим дорогам, то можно, например, самый проблематичный может оказаться подвеска. Какие-то рычаги, там, амортизаторы вылетать, подшипники ступичные. Ну, в общем, все что угодно. Где слабое звено, то это уже зависит от конкретной конструкции, от конкретного бренда. Но двигатель, наверное, да, в этом смысле наиболее подверженный. Угу. Я так понимаю, что какого-то универсального средства для борьбы с неполадкой в машине все-таки не существует. Ну, скажем, от двигателя, который только начинает эксплуатировать автомобиль, буквально новичок так называемый, да, их называют еще чайниками, вот, то для них, конечно, нет защиты от сжигания сцепления никакого, если это механическая коробка переключения передач. А вот коробку переключения передач механическую, в принципе, защитить от этого можно. Потому что неправильное переключение, своевременное переключение, оно быстрее выводит коробку механическую из строя. Вот как раз у нас есть продукт такой, триботехнический состав для механической коробки переключения передач. Это позволяет продлить ресурс данной коробки. Также хорошо для новичка, потому что он не до конца, может быть, разбирается в том, как необходимо эксплуатировать двигатель. Вот, и, может быть, у него есть такое рывковое, да, движение, то есть он не плавно двигается, а все-таки то разгонится, затормозит. Вот эти процессы, они как раз также выводят быстрее масло из строя. Человек, этого не понимая, считая, что 10 тысяч километров достаточно, чтобы эксплуатировать данное масло, он не меняет его, скажем, там, за 6-7 тысяч километров или 8 тысяч километров, да, и тем самым приводит к тому, что идет повышенный износ. Также, как правило, новички покупают автомобили со вторичного рынка, это правильно, вот да? Только хотел спросить, а как, кстати, понять, можно ли доверять бывшему хозяину? Он скажет, я вот масло залил, хорошее, дорогое, буквально тут вот не так давно. Что в этой ситуации делать тому, кто приобрел такое? Умнички в этом смысле женщины. Автомобилисты, потому что они читают, наконец-таки, мануал, инструкцию, они стараются в этом разобраться. Угу. И они как раз лучше всех сдают экзамены по теории, потому что внимательно изучают все правила дорожного движения. Правда, не всегда их соблюдают, но при этом знают, как правильно. В данном случае точно так же они знают, как правильно разобраться с маслом. Что они делают? Они лезут в интернет, смотрят на сайтах, понимают, чем отличается одно масло от другого, потом, правда, так же быстро забывают. Второй способ, это они едут на СТО. Хорошо, если это официальный какой-то брендовый сервис, и на этом авторемонтном предприятии они слушают то, что скажет им автомеханик. Хорошо, если автомеханик имеет хотя бы профильное образование. Угу. Те люди, которые занимаются электрикой, это отдельные люди, да, их тоже найти. Михайлович, тоже во всей этой истории делать автомобилисту? Здесь найти свой хороший сервис, чтобы можно было довериться, безусловно. Да? И второе, естественно, прежде всего, пользоваться современными инновационными продуктами, которые позволяют в процессе штатной эксплуатации защитить, например, двигатель от износа и продлить его ресурс. И не бояться этого, И не бояться, да. Потому что странно было бы, да, представить
представьте себе, я прихожу на рынок, говорю, я покупаю автомобиль с вторичного рынка с пробегом там около 100 тысяч километров. Нельзя ли в бонусом взять двигатель внутреннего сгорания еще вот для этого автомобиля бесплатно? Он говорит, знаете, нет. Супротек в данном случае условно предлагает после обработки, 2- или 3-кратной обработки составами Супротек, вы проливаете ресурс двигателя в 2 раза. Или восстанавливаете то, что есть, и опять же проливаете ресурс в 2 раза минимум. Это говорит о том, что, по сути, получаете бесплатно еще один двигатель в запас. Это условно, безусловно, но Вы тем пока не не менее. пишете на свою продукцию, это нет, двигатель в подарок. Это было бы с точки, наверное, закона о рекламе введения в заблуждение. Но если говорить о ресурсе, да, так и есть. Мы пишем, что в 2 раза увеличивает ресурс. На самом деле, мы знаем такие случаи, что и в 3 раза, и в 4 раза увеличился ресурс. Но это все-таки уже зависит от того, как сам хозяин ухаживает за своим двигателем, каким маслом он пользуется, как часто он его меняет и так далее. Потому что с дуру можно там на 5000 оборотах уничтожить этот двигатель в течение 1-2 дней. Понимаете, такие случаи тоже были. Сейчас идет спортивный режим, как раз об этом говорит. Спортсмены проверили, кстати, всю линейку нашей продукции на протяжении уже 5 лет практически. И они сейчас с удовольствием пользуются нашей продукцией, потому что в режиме гонки, конечно, очень высокие обороты, жесткие нагрузки, ударные нагрузки и так далее. Это защищает и шрусы, и подшипники ступичные, как раз защищает коробки. А там сигнал, это вообще жесть. И высоконагруженные, естественно, форсированные двигатели. Все это защищает очень хорошо наши триботехнические составы Супротек и пластичная смазка Супротек. Это важно знать для автомобилиста, потому что на самом деле начинающий автомобилист должен понимать, что кроме него об автомобиле заботиться некому. Как раз у Супротека есть хорошая миссия. Мы спасаем лошадей под капотом. Никто, кроме Супротека, в этой стране пока почему-то не спасает лошадей под капотом. Давайте сейчас вернемся к маслу. Все-таки, вы упомянули женщин, автовладелец, которые читают инструкции правильно. Молодцы. Приятно слышать, Сергей Михайлович. Почему все-таки масло, как я понимаю, всему голова? И почему важно обращать внимание на то, что льется в машину? Потому что масло – это кровь мотора. И какое масло вы зальете, так он и будет работать. Завод-изготовитель, он, во-первых, прописывает четко совершенно, какая вязкость должна быть, какие допуски, то есть проводились ли испытания конкретного масла. И, в принципе, все. Да, все, что он пишет в мануале. А дальше вы уже выбираете... Пока автомобиль новый, естественно, что вам заливают на сервисе то масло, которое у них есть, и конкретно к вашему автомобилю. Если, например, взять конкретного бренда, берут масло для новых автомобилей, чаще всего берут, начиная 0,20, 0,30. Это для двигателей новых с маленькими зазорами. И полностью синтетическое масло. А потом уже, когда увеличиваются, допустим, зазоры, но они, как правило, не успевают выйти за пределы гарантии, допустим, 3 лет или 100 тысяч. Хотя такие случаи тоже бывали, когда уже приезжают и жалуются на повышенный расход масла на угар, они могут перейти на 5,40 масла. Но, тем не менее, эти все требования соблюдаются. Надо сказать, как раз по поводу того масла, которое брендовое. На самом деле, ни у одного бренда, производящего автомобили, нет своего собственного масла. Просто они ему присваивают свое название после испытаний, которые дали и допуск. Испытания, надо сказать, действительно, это серьезные. Это даже не один стенд, это несколько двигателей. Может быть, до 10 двигателей в одной лаборатории, которые для того, чтобы набрать статистику по работе этого масла. И по результатам испытаний они видят, да, можно дать допуск этому маслу конкретными с такими присадками. Но этому маслу можно доверять. То есть, если я условно приезжаю к дилеру Toyota, вижу масло Toyota, я его могу... Да, ему можно доверять, но надо иметь в виду, что все-таки показать критерий цена-качество очень важный в подборе масла. Когда мы свое масло шли к созданию нашего масла и выбрали компанию ROWE в Германии, и они нам предлагали масло, которое высокого качества, очень высокого качества, но оно не дотягивало тех показателей, которые нас бы устроили, а мы уже знали, что есть масло лучше. И когда мы сказали, нам нужны такие характеристики, они проверили, сказали, придется делать полную синтетику, придется убрать часть гидрокрекинга. Потому что то масло, которое у них хорошее, оно было и с ПАО, и с эстерами, но там все-таки был гидрокрекинг. Мы спрашивали, а почему? Говорит, мы же должны влезть в стоимость. И все точно так же поступают. Они не виноваты. Это, конечно, им рекомендовали. Производят их, кстати, одно и то же масло, допустим, Toyota тоже. И в Европе, и в Японии, и в Азии. И все оно тоже называется Toyota. И с такими же характеристиками, и с такими же запусками выпускают разные заводы. Потому что там, в принципе, понятен и состав, и пакет присадок.
Поэтому, конечно, то масло, которое он предлагает, оно соответствует всем требованиям, но оно не самое лучшее. Есть Супротек, Атомиум, да, есть там Кастрол, есть еще что-то, там Шеллы и прочие другие, да, моторные масла, но это в основном бренд. А на самом деле масло отличается только одним. Это химическим составом своим, основой, пакетом присадок и какая цель и задача. Супротек относится к премиальному сегменту, все верно? Да, безусловно так, потому что вообще Супротек относится к премиальному сегменту в целом и триботехнические составы. Почему? Потому что мы все-таки себя позиционируем как технология инновационная, а не просто как некая присадка. Потому что триботехнические составы это все-таки не присадка, это добавка в масло, которая способна как система атомарной структуризации поверхности изменять свойства поверхности и делать эту поверхность более устойчивой к износу, удерживающей масло поверхности и, самое главное, восстанавливать процесс штатной эксплуатации, безразборные технологии восстановления. Это очень важно как раз. И экологические параметры, как раз если у нас все в порядке с двигателем, то на выхлопе мы имеем меньше угарных газов, мы имеем меньше в отработке вредных веществ, что также и влияет на то, что на уровне выхлопной трубы ходят наши с вами дети, мамы катают коляски с детьми, да, домашние животные ходят. Это все сказывается на здоровье. И вот здесь как раз это тоже очень важный показатель. Чем правильнее мы выбираем те или иные продукты, тем дольше мы живем. В данном случае вот мы предлагаем на сайте Супротек.ру зайти почитать наши статьи. Также есть подборщики по проблемам, если есть проблема автомобиля, либо по тому, какой у вас автомобиль. Если хотите подробно узнать, как правильно пользоваться нашими продуктами, 8 800 200 0661, 8 800 200 0661. Напоминаем, до 31 декабря идет новогодняя елка скидок, где на нашу продукцию скидки до 25%. Напоминаю, что сегодня обсуждаем, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки, как правильно подобрать состав и продукты автохимии Супротек. Сейчас у нас небольшая пауза, совсем скоро продолжим. Программа «Мой автомобиль». Это мы вернулись в студию радио «Комсомольская правда». Напоминаю, сегодня говорим о том, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки и какие-то сбои. Расскажите мне, пожалуйста, коллеги, возможно ли вообще увеличить срок службы масла? Да, конечно, срок службы можно увеличить. Срок службы зависит, во-первых, от качества самого масла, а его изначальное качество зависит от, собственно говоря, двух параметров: базы и что туда еще добавили, пакет присадок. Вот если, например, опять-таки вернуться к маслу Супротек Атомиум, у нас полностью синтетическая основа полиальфа-олефины и плюс эстеры. Значит, где-то 85% ПАО, 5% эстеры, где-то 10% пакет присадок. Причем база настолько сильная, что пакет присадок небольшой. Если посмотреть на щелочное число, там около 6 миллиграмм на калюаш на грамм, это довольно низкое значение. И надо сказать, что мы проводили испытания, и 15, и больше, и 20, и даже 32 тысячи у нас кое-кто проехал. Мы видели, что не все присадки успевали сработаться. То есть, это действительно говорит о том, что база настолько сильная, что не дает быстро срабатываться присадкам. Вот вам, собственно, что такое ресурс масла и как продлить его. Это не выработать присадки. От чего они вырабатываются? Они вырабатываются от термической и окислительной деструкции. Откуда термическая? Понятно, от температуры высокой, особенно когда на высоких нагрузках мы ездим на большой скорости, или вот когда вот как раз идет нестационарный режим движения в пробке, когда мы разгоняемся, останавливаемся, вот этот тепловой поток, и от прорыва газов в картер, когда туда попадает, есть влага, там и серная кислота может образовываться. Вот эти все продукты неполного сгорания, температура, они приводят к тому, что разрушаются вот эти углеводородные цепочки. И присадки, которые там есть, они должны это компенсировать. Ну, например, заранее введена щелочная присадка, которая компенсирует окисление. И вот она срабатывается, доходит до какого-то минимума, там, допустим, 2 или там 0,5 даже миллиграмм. И уже все, дальше масло перестает работать как масло. Mm-hmm. Это уже, грубо говоря, вода. Помимо этого, туда попадает очень много механической примеси от нагаров, угаров. Туда еще может попадать еще и пыль, если запыленные дороги, абразив дополнительный. Вот это все мехпримеси, зольность, потеря части присадок, срабатывание их. Все вместе приводит к тому, что масло перестает работать. И дальше идет очень интенсивный износ двигателя. Наш лозунг «Добавь жизни», добавь в ваш автомобиль наши составы и добавь жизни двигателю или там коробке переключения передач. Вот здесь главное добавить чистоты. Это есть очистители масляной системы, потому что без очистки двигателя не может долго эксплуатироваться масло. Продлить можно за счет чего? Чистый двигатель
дольше работает масло. А как понять, насколько грязный двигатель? Можно Все очень проверить? просто. Вот кто-то, кто покупает автомобиль и не знает, как до вас эксплуатировался двигатель и чистился он чем-либо, да, вы можете просто при смене масла посмотреть, какое масло у вас. Можете сдать в лабораторию, увидеть, что с ним происходит. Ну, остатки старого. Это почти как гудрон. Это настолько грязное масло, можно капнуть на чистый листок бумаги, да, капельку, вы видите, сколько грязи в этом масле. Если, например, заехать на сервис, где есть пункт замены масла, залить туда, например, у нас есть за 200 километров до смены масла мягкая промывка. Вот заливаете ее, она очищает все поверхности в двигателе, и затем сливаете. Затем можно промыть промывочным маслом того же класса, который вы пользуетесь, да, тем же маслом там налить неполный, там, сказать, объем, промыть его и увидеть, сколько еще грязи выйдет. И вот после этого только заправляете уже новое масло и заправляете следующую порцию Супротек Актив плюс ДВС, либо Актив Стандарт, в зависимости от того, какой объем у вас двигателя, форсированный, не форсированный. И вы получите уже тогда в очень хорошем состоянии двигатель, тогда масло будет работать гораздо дольше. Хорошо. А если двигатель загрязнен, да нельзя? Вот. Очиститель, если, опять же, очиститель и топливной системы, и очиститель двигателя, необходимо дважды, может быть, промыть этот двигатель, и тогда будет максимально чистый. Но это уже не мягкая промывка, это уже что-то такое. Нет, опять мягкая же промывка это можно сделать, потому что, скажем так, агрессивные среды, есть такие промывки, агрессивно чистят, там тоже есть свои проблемы, да, это может привести к деструкции поверхности, и это нехорошо. Потому что электрохимическая коррозия, на самом деле, это колоссальный вред для поверхности трения и вообще для двигателя. Поэтому с этим очень аккуратно надо быть. Как раз из-за этого многие наелись, вот когда в начале 2000-х годов, а, как правило, это 90-е даже годы были, когда стали появляться вот такие присадки едкие. Не разбираясь, люди туда плюхали чего-нибудь. Неужели не боялись вообще? Вот не страшно? Не разбирались, просто не понимали. Они брали зарубежные какие-то продукты, пакеты, да, то, что должно быть добавляться в масло, и бухали это в двигатель в объемах, которые там недопустимы. Больше ни почему. У нас там масло в основном было минералка либо полусинтетика, и оно не выдерживало этот объем присадок, это привело к проблемам. Были молибденовые всякие присадки, да, они были хороши, но опять же в небольших объемах, потому что потом это приводило. У нас было огромные разные пакеты, металлоблокирующие присадки, кондиционеры металлов, чего только не было. Они до сих пор живы, это есть в каталогах известных брендов. Но с ними пока принцип такой. Они работают ровно столько, сколько вот позволяет временной интервал. И сколько они есть вот в масле. Слили масло, эти присадки перестали работать. Если уж сильно грязный двигатель, то это звонок о том, что там проблемы серьезные. Какие там проблемы? Во-первых, скорее всего, там упала компрессия. Он уже сильно изношен. Но это же чувствуется, наверняка. Просто так грязь-то не появляется. Там может быть неисправна топливная аппаратура. Может быть перекат по маслу очень серьезный. То есть написано 10. Реально оно умерло в 5, а он продолжает ездить. И убивает двигатель. А там же как снежный ком накапливается. Все. Еще больше износа, еще больше зазоры, еще ниже компрессия. Топливная аппаратура тоже, форсунки закрываются нагаром, забивается. И все вместе это дает вот такой эффект. Поэтому если вот такое состояние, мало просто там промыть двигатель. Нужно уже его лечить. Надо, во-первых, обработать его по технологии Супротек. Начать с первого этапа. Потому что помимо химии, которая вот у нас есть, вот эти все очистители, мягкая промывка ДВС, и очистители топливной системы, и постоянного применения СГА, СДА, все-таки нужно решить проблему с рабочим процессом. А как его решить? Нужно восстановить компрессию. Залейте сначала на первом этапе триботехнический состав Супротек, там, Актив Плюс, например, или Стандарт, или Оффроуд, если у вас внедорожник, или Макс ДВС, если у вас грузовой двигатель большой. И за 1000 километров, за 500, за 1000 километров до смены масла вот эта обработка первая. Потом за 200 километров уже действительно мягкую промывку ДВС. Слить это все. Здесь, скорее всего, строительства слоя еще не будет. Вот в таком состоянии, то есть не то, что скорее, вообще точно не будет. Поэтому, может быть, даже и не 500, а может быть и 300 километров проехать на первом этапе. Там 100 километров проехать на мягкой промывке и убирать однозначно это масло, менять его и дальше заливать качественное масло, заливать опять триботехнический состав, опять промывать топливную систему обязательно. И тогда мы потихонечку выйдем на уровень, когда и двигатель станет чистым, и компрессия восстановится, и топливная аппаратура начнет правильно работать. Вот тогда уже мы постепенно выйдем на чистый нормальный двигатель, который и все параметры выдаст.
Еще вернемся к линейке продукции компании «Супротек». Вот сейчас вопрос от автомобилиста хотела бы зачитать. Валерий из Таганрога. У него Hyundai Solaris 2019 года, пробег всего 40 тысяч километров. Буду обрабатывать уже 5-й автомобиль. Еще хочу залить ваше масло «Супротек Атомиум». Видимо, до этого он не заливал. Какую вязкость лить? 5В30 или 5В40? Ну, при таком пробеге, скорее всего, у него все в порядке. Это надо лить 5В30. Надо сказать, что 5В30, он у нас балансирует практически, можно сказать, что это 0,30. То есть, это как раз вот для новых двигателей полная синтетика, вот с низкой вязкостью, самое то, и низкие потери на трение, надежная защита при хороших небольших зазорах в двигателе. Вот к какой теме хотел бы сейчас перейти. Давайте поговорим про затрудненный пуск двигателя. Я так понимаю, что есть целый ряд причин, по которым, да, это все может происходить с двигателем. Ну да, если двигатель не запускается, значит, ему чего-то не хватает. Значит, ему не хватает либо воздуха, то есть окислителя, то есть, это компрессия пониженная. Давайте вот, будем загибать пальцы и говорить, что с этим можно делать, как может помочь технология. Ну, вот компрессия, это, значит, у него повышенные зазоры, нужно использовать триботехнические составы Супротек. Тактивы, оффроуд, Макс. Если у него затрудненный запуск двигателя из-за того, что неисправна топливная аппаратура и недостаточно, скажем, исправно, недостаточно чистая, нужно использовать очистители топливной системы. Значит, если никогда не мыли и периодически нужно использовать, просто у нас есть очиститель, просто очиститель топливной системы, есть отдельно для бензиновых, дизельных двигателей. Это чистая химия, она чистит от бака, и сам бак причем не поднимает никакую грязь, чистит все вот эти трубопроводы, насосы, форсунки, иглы, все. И, в принципе, все очищает. Дальше у нас есть еще постоянное применение СГА для бензиновых, СДА для дизельных. Вот здесь она многокомпонентная, многофункциональная. Здесь, если там, скажем, она более сильная, то здесь она постепенно работает, его нужно постоянно применять, помимо очищающего эффекта, который тоже очень важен, чтобы не загрязнялось. Потому что, топливо у нас такое, и режимы вот эти все пробочные тоже влияют. Там есть еще компоненты смазывающие, что влияют на топливную аппаратуру, именно на насосы. Потому что, особенно если жесткое дизельное топливо, оно у нас жесткое, то надо смазывать, чтобы снизить интенсивность изнашивания насоса. А насосы – это производительность давления, это качество распыла. И смазывать иглы форсунок, чтобы они не залипали от лаков в открытом или закрытом состоянии, что приводит к неправильной работе или даже к выходу из строя двигателя. Мы, кстати, просчитывали, что если, например, каждый бак заправлять данный продукт, то в любом случае ваша инвестиция отбивается прежде всего на отсрочке ремонта топливной аппаратуры, от замены инжекторных форсунок или просто форсунок для дизельного двигателя. Вот. И также это экономится на расходе топлива. Потому что это инвестиции, которые возвращаются всегда. Вот все, что вы покупаете в компании Супротек, нашу продукцию, это всегда возвращается вам рублем обратно. Вы еще начинаете зарабатывать на том, что не экономите деньги на ремонте или на топливе или на расходе масла. Вот эта информация есть на сайте Супротек.ру. Читайте в наших статьях, читайте о технологии. Смотрите, там очень много, на самом деле, есть актов испытаний. Но если вы хотите более подробно узнать, как, за счет чего это работает и что нужно для вашего автомобиля, звоните нашим техническим консультантам 8 800 200 0661, 8 800 200 ровно 0661. Звонок по России бесплатный. Напоминаю, сейчас проходит в декабре до 31 числа новогодняя елка скидок до 25% на всю нашу продукцию. Во всех официальных магазинах по всей России, в дилерских центрах вы можете приобрести. Также есть интернет-магазин, кодовое слово по промокоду «Мой автомобиль». Вы можете получить товар с очень интересными скидками. Напоминаю, что сегодня обсуждаем вопросы, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки. Вот, в частности, в следующей части я бы хотела узнать, что делать, если в машине что-то стучит. Обязательно это обсудим. Сейчас у нас небольшая пауза. «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Это мы вернулись в студию радио «Комсомольская правда». Напоминаю, сегодня говорим о том, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки. Давайте сейчас обсудим важную тему, как появление посторонних шумов в двигателе. Вот в машине что-то стучит. Я так понимаю, что звуки эти могут быть разные. Что делать? Сегодня уже, конечно, редко кто занимается диагностикой и лечением. После диагностики чаще всего, конечно, едут в сервис и говорят, у меня что-то там застучало. Это, наверное, такие не очень опытные автовладельцы. Те, наверное, с большим стажем, они либо те, кто ездит в наушниках, либо очень громко музыка звучит в салоне. Кстати, говорят, таких тоже хватает. Выразить себя двигатель можно другим образом. Если ему плохо, он начинает чихать, он начинает подтормаживать, он теряет мощность. У него появляется некий такой шум, где на холодной, особенно это заметно
заметно. Не зря же говорят опытные автомобилисты, хороший шум всегда себя покажет. И это уже говорит о том, что уже диагностика такова, что двигатель очень плохо. Лучше сделать, конечно, диагностику на автосервисе, хорошее место найти и понять, в каком состоянии. Конечно, вам там скажут всегда в морг лечить, делать капитальный ремонт. Вот здесь как раз лучше всего сначала сделать обработку триботехническим составом Супротек, что вам покажет. Шумы у нас снижаются очень хорошо. Почему? Шум – это последствия того, что появляются некие сторонние вибрации. Вибрации идут от того, что есть некий износ, да, уже идет вот перекладка поршней, там еще что-то, компрессия теряется. То есть, вот эти вибрации оползают. Это паразитные гармоники, приводят к тому, что мощность начинает падать. Если обработать составами Супротек, идет в процессе штатной эксплуатации восстановления. Это не так быстро. У кого-то через 200 километров шумы могут уйти после обработки, у кого-то только на второй этап. Это, значит, 1000 мы проехали первый этап, поменяли масло, заправили новое масло, и в него залили еще один состав Супротека. Что такое состав Супротек? Это флакон, 90 миллилитров масла, в нем есть специальный композит, минеральные наши составы. И когда вы его размешали тщательно, да, то вы заливаете его в масло, и через масло это проникает в зону трения. И в зоне трения начинается строительство этого слоя. Вот это как раз все позволяет восстановить поверхности деталей. Это сложная технология, но она проста в применении. И тем самым мы с вами получаем практически обновленный, оживленный молодой двигатель. В нем добавленная жизнь, и он может дальше чувствовать себя хорошо. Если уже критично семизнос, то после обработки в таких ситуациях этот шум не уходит, появляется сизый дым. Это говорит о том, что уже зазоры настолько велики, либо, может быть, есть скол компрессионного кольца, там, да, либо съемного. Еще какие-то проблемы появляются. Конечно, да, придется делать ремонт. Были такие истории, когда человек обрабатывался Супротеком и потом приходил и забывал, закрыл двигатель, да, заглушил его, и не мог понять, еще работает или не работает двигатель, потому что он настолько привык, что тихо, то он завел, и так же тихо работает двигатель заведенный. Понимаете, вот люди крайне удивляются от того, что такие вещи произойдут с дизельным, когда такая история не прокатит, что дизель все равно работает погромче, но он работает мягче. Это явно отмечает большинство людей. Если это не на уровне субъективных ощущений, мы это мерили за счет шумомеров, это действительно на несколько децибел у нас падает шум. Вопрос от автомобилиста. Константин, Москва. У него Kia Rio 2011 года, пробег 120 тысяч километров. Константин хочет узнать, как убрать звук двигателя, эффект дизеля. Может ли помочь присадка в двигатель или что-то еще? Спасибо. Ну, это могут, конечно, там надо смотреть, какой стук, потому что стуки разные. Это может быть и клапана стучать, и гидрокомпенсаторы. Но, скорее всего, еще может быть, допустим, повышенный нагар, повышенная степень сжатия, у него идет детонация. Так что, может быть, топливо. Подшипники распредвала могут также шуметь, поэтому стучать. тут трудно, конечно, сказать. Но что бы я рекомендовал, подойти комплексно. Во-первых, промыть топливную аппаратуру. Во-вторых, нужно использовать для него, например, это актив-стандарт достаточно. То есть, обработать хотя бы первый, второй этап и посмотреть, уйдут ли стуки эти. Понятно. Но если, скажем, гидрокомпенсаторы уйдет, если это была действительно повышенная детонация из-за того, что нагары повышенные, тоже это уйдет. Почистится просто не сразу, конечно, постепенно, особенно с использованием присадки. Раз уж упомянул Юрий Георгиевич про стук гидрокомпенсаторов, давайте коротко поговорим еще об этой проблеме. Почему они вообще могут стучать? Но вообще не стучат, потому что неправильно работают. Потому что вообще гидрокомпенсаторы, они выбирают тепловой зазор, и масло, которое прямо из системы, масляной системы двигателя, оно его и регулирует. Грубо говоря, есть цилиндр, есть в нем плунжер, давление масла его раздвигает все время, то есть выбирает тот зазор, который должен быть при нажатии ролика, толкателя, вот кулачка, происходит жидкость несжимаемая, и она открывает клапан. Да, и, в общем, все хорошо, тихо работает, не надо никаких. Раньше, когда не было гидрокомпенсатора, вы использовали либо винтом регулировали, либо шайбы там подкладывали, чтобы поменьше это. Но, тем не менее, все равно был тепловой зазор. Вот. Почему он перестает работать? Износилось, плунжер износился, увеличился зазор между цилиндром. И, естественно, что при нажатии кулачка масло ушло. Вон, естественно, стук клапана. Дальше не закрылся, обратный клапан, грязь туда попала. Уже много грязи, или уже вообще, в принципе, износился, там не может плотно закрыться. Опять масло ушло, ничего не получилось. Что еще может быть? Может быть, просто загрязнен, даже канал может быть загрязнен, масло недостаточно поступает. И опять то же самое произойдет, вообще будет стучать и на холодную, и на горячую, вообще без проблем. Может быть, некачественное масло вообще. При высокой температуре, если низкий индекс вязкости и неправильно подобрали масло, то оно все-таки у нее должна быть определенная вязкость, чтобы выбрать те зазоры, которые изначально. Если оно очень жидкое, оно проскочит через зазоры, не будет на работе. Кстати, очень часто у нас наши пользователи написали об этом, что как только они перешли на масло Супротек Atomium, у них стук гидрокомпенсаторов на холодную вообще уходил.
Только маслом, даже без обработки. Но лучше все-таки обработать по технологии Супротек триботехническими составами, потому что мы вот практически все эти проблемы, за исключением забитого канала, а забитый канал решается промывкой масляной системы. То есть это все решается. Ну вот ваши слова подтверждает еще один автомобилист Евгений из Омска. У него Hyundai Verna 2007 года, пробег 220 тысяч километров. Залил присадку Супротек Актив Стандарт. Главной проблемой были звенящие гидрокомпенсаторы. Звенели они даже на прогретом двигателе. Кстати, звук тут, я так поняла, ни с чем не перепутать, да? Но цоканье такое очень характерное. Понятно. После заливки присадки уже через примерно 50 километров гидрики замолкли, надеюсь, навсегда. В общем, впечатление очень положительное у Евгения, и в будущем планирует он использовать автомасла, присадки и другую продукцию только компании «Супротек». Вы знаете, очень удивительно, Алена, сейчас говорите, да, уже 18 с лишним лет, читаю постоянно отзывы практически каждый день, и не устаю удивляться следующему. Люди обработали, удивились, сказали, надо же, работает. Да, уважаемые доверяй, но проверяй, коллеги автомобилисты, да. 30 лет ученые работали над этой проблемой, над данным продуктом, над данной технологией. И мы, как правило, ученым, даже военным ученым, почему-то не доверяем. Мы доверяем себе, понимаете, да, вот, собственно, как вот я себя чувствую. Поймите, что ведь прошло не 1 миллион автомобилей, которые обработаны нашими трибосоставами. Для этого прошло сотни, тысячи разных испытаний, эксплуатационных, полевых, стендовых, которые нашли механизмы работы нашего продукта. Это получил уже на сегодняшний момент Супротек Актив плюс, у нас ДВС, получили регуляр, получили у нас даже признание, диплом 100 лучших товаров России. Мы вошли в лучшее предприятие, инновационное предприятие России. У нас огромное количество экспертных оценок. Мы получили медали международных выставок в Европе. Это говорит о том, что на самом деле данная технология, данная продукция уже давным-давно доказана все. И не надо смущаться, потому что самый главный принцип нашей компании – нет никаких рисков. Это самое важное. Да, может не дать быстрого эффекта, может не дать никакого эффекта по субъективным ощущениям автовладельца. Но только потому, что двигатель в хорошем состоянии. И ему ничего не угрожает. Он и так хорошо работает, у него оптимальный расход топлива, оптимальный расход масла, потому что он в прекрасном состоянии. Но это означает только одно. Применили данную технологию, продлили ресурс 2 раза. Вот это очень важно. Наша задача не лечить постоянно, да, а поддерживать состояние всех узлов и агрегатов в хорошем рабочем состоянии, чтобы была безотказность. Это самое важное. Потому что это еще средство опасное, да, передвижения. И важно, чтобы не отказало на высокой скорости где-нибудь на трассе и не было какого-нибудь там выхода из строя двигателя. Я так поняла, что продукция Супротек помогает и при каких-то экстренных ситуациях. Ну, если, например, пробой картера, не дай бог, да, масло вытекло, где-то что-то случилось, да, то вы можете доехать до ближайшего СТО и там отремонтировать, либо залить масло и доехать уже до ремонтной базы. На сколько километров я могу рассчитывать? Ну, мы проехали 1000 километров в свое время без масла, но это был такой вынужденный случай, да. Экспериментально проезжали по 500 километров неоднократно. Нормальный вариант, я думаю, что там 100-200 километров при невысоких нагрузках нельзя делать вот резких нагрузок на педаль акселератора, то есть резко не газовать, да, и можно доехать до любого СТО без проблем. Такие вот волшебные Ну, если мы проработали много лет с двигателем, работающим без масла на выставках, откуда нас знают, и работали там в Москве, например, 400 дней, двигатель работал без масла каждый день по 8 часов. Представьте себе, в любую погоду. Потому что такое любая погода? Дождь для открытого, где нет поддона картера, дождь – это влага, это окислитель. И, соответственно, масло окисляется на поверхности. Это водородные взрывы постоянно. Это жуть. Либо пыль, когда идет ветер сильно, да, напыление, это тоже приводит к абразивному изнашиванию. Тем не менее, двигатель мы закрывали, потом заливали маслом, безусловно, опять присадку нашу, да, и он работал дальше. Вот 400 дней без капитального ремонта какого-либо, без вмешательства, этот двигатель отработал. Потом просто эту машину уже перестали эксплуатировать, ее продали. Вот и все. Это к тому, что у нас таких автомобилей было 27 или 30 даже по всей России. И в Европе у нас есть автомобиль Toyota, который работает уже много лет, демонстрирует свою работу без масла. Это говорит о том, что настолько высока надежность защиты этого слоя, что даже в таких экстремальных условиях он может работать. Ну и хочу напомнить, опять же, да, всю нашу продукцию можете купить в городах России, в торговых точках, в известных сетях. Также можете заказать по интернет-магазину Супротек Шоп. Это есть на нашем сайте Супротек, зеленая такая клавиша. А там есть специальные скидки, следите за ними. И напоминаю, новогодняя елка скидок компании Супротек до 31 декабря. Вы можете купить нашу продукцию со скидкой до 25%. Подробную всю информацию можете узнать по телефону 8 800 200 0661, 8 800 200 0661. Задавайте вопросы нашим техническим специалистам. Ну и также напоминаю, во время нашего эфира вы всегда можете заказать дисконтную карту Супротек, где есть постоянная скидка 10% на всю нашу продукцию.
Напоминаю, что сегодня мы обсуждаем вопрос, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки, что-то стучит, гремит. Говорим об этом с профессионалами. У нас в гостях генеральный директор компании «Супротек» Сергей Зеленяков, а также директор департамента научно-технического развития компании Юрий Лавров. Сейчас у нас небольшая пауза, совсем скоро продолжим. «Комсомольская правда» и компания «Супротек» представляют. Программа «Мой автомобиль». Это мы вернулись в студию радио «Комсомольская правда». Напоминаю, что сегодня обсуждаем, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки, как правильно подобрать специальные составы. Давайте поговорим сейчас про повышенный расход масла в двигателе. Какие вообще есть причины этой проблемы, и можно ли как-то их решить? Повышенный расход масла связан прежде всего с повышенным износом, с увеличением зазора, особенно зазора между поршневой канавкой и маслосъемными кольцами, потому что как раз при ходе вверх-вниз оно ходит и с повышенным зазором перекачивает масло, как насос работает. Естественно, это масло остается на зеркале цилиндра, и все выходит в камеру сгорания и естественно, и уничтожается, сгорает вместе с топливом. Второе, чаще всего на втором месте, это, наверное, все-таки если задубели сальники клапанов, или еще называют маслосъемные колпачки. Вот если не задубели, то между штоком направляющей проходит масло, особенно при торможении двигателем. Они дубеют от времени просто? От температуры. Это перегрели двигатель, да. По-хорошему, хороший двигатель, если не был перегрет, они служат очень долго. Ну, и, конечно, от времени, если уж очень долго эксплуатируется техника. Хотя были случаи, когда вот у нас, например, на Fiat Ducato, который, он коммерческий транспорт, и большую часть, 60-70% ездит по трассе, он прошел 1 150 000 километров, они не делали ничего. И у них все в порядке с расходом масла. Наугар, правда, качественное масло, обработан по технологии Супротек. И особенно если сухая погода, и есть там белый дымок, то может попадать еще жидкость охлаждающая. Нужно смотреть тогда за уровнем охлаждающей жидкости в бачке. Может быть, если черный дым? Да, если черный, чаще всего это неисправная топливная аппаратура, потому что это углерод чистый летит. Успеем еще обсудить несколько проблем, которые могут в машине возникнуть. Что-то их так много, что уже голова кругом идет. Давайте сейчас обсудим падение компрессии в двигателе. Падение компрессии, это, в принципе, тот же вариант, что и с увеличением расхода масла на угар. Единственное, что здесь уже компрессионные кольца. И того зазор, и здесь уже зазор в замке больше играет роль, чем в поршневой канавке. И самое главное, что и самое тяжелое, это износ самого цилиндра. Вот этой ступеньки, которая образуется. В этой ситуации уже ничем не помочь. Нет, этой ситуации опять-таки лечится трибочническими составами Супротек, активами, плюс, стандарт, или оффроуд, или Макс ДВС в 2-3 этапа. Это все нормально восстанавливается, восстанавливаем компрессию до заводской, если, конечно, двигатель не убит. Но я так поняла, что у вас были случаи восстановления убитых двигателей. Были случаи, это уже люди, просто, наверное, не было денег на капитальный ремонт, хотя там реально нужно было капиталить, заливали, и расход масла был дикий, и заливали 9 раз, и в конце концов восстановили. Это такие упорные очень. Это спортивный режим, на самом деле, где необходимо, например, в первый же этап влить не 1 флакон, а 2 флакона, да, через какое-то время. Затем замена масла, опять же, 2-3 тысячи эксплуатация масла и 3 этапа, скажем, за этот. То есть, и таким образом 5-6 этапов обработки за 2-3 замены масла, короткие, причем замены масла не штатные, на короткие замены масла, он больше нагортовывает поверхность, восстанавливает, и тогда можно эксплуатировать. Но это режим такой больше спортивной обработки. Интересно, и другая тогда история. Вы сказали про этот режим, а если человек агрессивно водит? Вот он уже знает, что у него агрессивная манера езды. Я бы рекомендовал просто заливать тогда в масло штатное 2 раза, то есть обрабатывать дважды за 1 этап масла. Это не будет перебор состава. Компания потратила десятки миллионов рублей на испытания, на поиск правильной технологии нашей продукции для того, чтобы вы, уважаемые автомобилисты, могли знать, что вы ничем не рискуете. Вы рискуете только одним – пролить ресурс 2 раза и тем самым радоваться нормальной эксплуатации вашего автомобиля и даже в холодную зиму. Вот эта вся информация, на самом деле, если хотите подробно что-то узнать, очень много информации на нашем сайте Супротек.ру, где есть статьи. Читайте, пожалуйста, там очень много такой информации. Задавайте ваши вопросы, есть раздел «Вопросы и ответы», и пишите нам, пожалуйста, отзывы. Пользуйтесь всеми нашими ресурсами и в социальных сетях. Очень много у нас наших групп официальных Супротек и официальная сеть Супротек Апрахим, где много есть как раз отзывов и информации о нашей продукции. Еще успеем обсудить такой вопрос, который волнует наверняка многих автовладельцев по поводу промывки двигателя при замене масла. Я так понимаю, что есть 2 разных мнения по этому поводу. Юрий Георгиевич, как прокомментируете? Я скажу так, если двигатель в хорошем состоянии, в очень хорошем состоянии, если масло, которое вы меняете, оно еще рабочее, то есть оно не успело выработаться, чаще всего это бывает как раз с маслом Супротек Атомиум, потому что он не успевает сработаться. И еще обработанное триботехническими составами Супротек. Если вы слили такое масло, у вас осталось там такого масла там 150-300 грамм,
вы можете ничего не делать, просто его слить и залить точно такой же. Если вы переходите на другой бренд, на другую вязкость, если у вас двигатель грязный очень, обязательно нужно мыть. Причем нужно мыть. Можно использовать мягкую промывку Супротек за 200 километров. Это идеальный вариант. Тогда вы просто сливаете и все. Если он совсем уже грязный, то нужно будет еще использовать промывочное масло. Вот вы промывочное масло использовали, тогда вы уже слили. Да, там останется его опять-таки 150-300 грамм, но все-таки это сейчас современные правильные промывки. После него можно заливать уже нормальное масло. Если уж совсем идеальное, не жалейте денег, залейте небольшое количество. Промывочное масло, оно там запускается на 5 минут. Залейте еще рабочее масло. Может, чуть... тоже масло, просто поменьше. Это уже, конечно, просто подороже, это повышенный расход. В общем, мысль о том, что промывка – это вообще вредно, и нужно только экстренно ее применять, это все неправильно. Я говорю, для идеального состояния двигателя, и что, конечно, редко довольно бывает. Мне кажется, почти никогда. И рабочего масла, да. Такое, знаете, когда бывает, когда, например, дизельный двигатель, считает, что дизельный двигатель, если он грязный, это лучше его не трогать. Потому что все зазоры выровнены, исходя из той грязи, которая в нем есть, да, если вдруг почистить, появятся большие зазоры, будет все это очень сильно стучать и выйдет из строя. Но это при одном условии, что если нет триботехнических составов Супротек, то да. Если они есть, то они восстанавливают эти зазоры. В этом вся разница. Поэтому бояться этого не надо. Поэтому у нас есть очиститель топливной системы, например, для дизельного двигателя. Проблем с этим нет, я не вижу. Есть промывка. Мягкую промывку можно использовать. Промывки едкие, вот такие 5-минутки, я бы не рекомендовал. Это все-таки такая опасная история. Хотя многие пользуются, и у кого-то это проходит, все в порядке. Но лучше не рисковать. Тут уже на выбор там хозяина. либо капитальный ремонт, либо раскоксовка вот такая. После этого вообще нужно будет очень тщательно промывать несколько раз. Потому что она действительно, эта химия, она чтобы едкая среда не осталась. Это электрохимическая коррозия, от нее тоже надо защищаться. А это защищает только слой, который образуется в результате использования триботехнических составов Супротек, либо очень хорошего качественного масла. Не успели обсудить все проблемы, которые могут возникнуть в машине при эксплуатации. Уверен, что это тема для наших следующих передач. Давайте напомним, на скоро Новый год. Да, к Новому году подарите вашим друзьям, у кого есть автомобиль, очиститель системы вентиляции Супротек Апрахим, который убивает микробы. Это своеобразный санитайзер, сейчас это очень актуально. И либо силиконовый воск, который тоже спасает от того, чтобы ваши двери при морозах могли легче открываться. Все резинотехнические изделия можно обработать. И вся информация на сайте suprotec.ru. И самое главное, новогодняя елка скидок. Перед Новым годом до 25% на всю нашу продукцию. Пользуйтесь нашим интернет-магазином. Здесь важно помнить промокод «Мой автомобиль», получать товары с специальной скидкой. И также напоминаю, что у нас есть магазины по всей России. И они работают как пункты выдачи в наших официальных дилерских центрах. И также в наших представительствах это Санкт-Петербург, Москва, Казань, Екатеринбург, Новосибирск. Напоминаю, телефон 8 800 200 0661, 8 800 200 ровно 0661. Звонок по России бесплатный. Задавайте ваши вопросы, пользуйтесь нашей продукцией и добавляйте жизни себе и своему автомобилю. Напоминаю, что сегодня говорили о том, как помочь своей машине, если в ней возникли неполадки. Говорили с профессионалами. В гостях у меня были генеральный директор компании «Супротек» Сергей Зеленков, а также директор департамента научно-технического развития компании «Супротек» Юрий Лавров. Коллеги, спасибо, ждем вас снова. Спасибо. До свидания. Промокод «Комсомольская правда» программа «Мой автомобиль» действует бессрочно. Все подробности на сайте suprotec.ru. ООО «НПТК Супротек». ОГРН 106 78 47 15 22 73. Город Санкт-Петербург. Программа «Мой автомобиль».